Глава первая. Он обожал Нью-Йорк. Он поклонялся этому городу. Нет, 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 не так. Он романтизировал этот город. В любое время года город виделся ему черно-белым, и сердце города билось так мелодиям Джорджа Гершвина. Нет, черт начал. Он наслаждался Манхэттеном, бурлением его толп и гулом машин. Для него Нью-Йорк был городом красивых женщин и искушенных мужчин. Нет, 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 банально. Давайте еще раз. Он обожал Нью-Йорк, да, хотя для него этот город был синонимом метафоры упадка современной культуры. Трудно жить в обществе, обучённом наркотиками, громкой музыке, преступностью, утопающим в собственных отбросах. Нет, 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 слишком злобным, не хочу быть злобным. Он был романтичен и одновременно суров, как любимый им город. За очками, под шляпой, нет, под очками в толстой роговой оправе таилась сексуальная ярость лесного кота. Нью-Йорк был город как раз для него и останется таким навсегда.